3 способа сэкономить на ремонте ванной комнаты. Первое. Плитка только в мокрых зонах. Экономия, причем существенно, еще и смотрится намного лучше благодаря сочетанию разных текстур. Второе. Зеркало с обработанным краем на заказ. Такое решение всегда дешевле, чем вариант в декоративной раме, но ничуть не уступает. Третье. Отсутствие полотенцесушителя. Для того, чтобы обогреть санузел, достаточно теплого пола. А чтобы повесить полотенце, используйте полотенцедержатель, но не крючки.